С трибуны Генеральной Ассамблеи ООН премьер-министр Армении Никол Пашинян дал жесткий ответ президенту Азербайджана Ильхаму Алиеву, раскритиковав его недавние заявления, которые также прозвучали с этой трибуны. Центральной темой выступления стало употребление термина «Зангезурский коридор», который в армянской реальности воспринимается как территориальная претензия и способствует разжиганию конфликтного нарратива. Пашинян подчеркнул, что в согласованных в Вашингтоне документах такого понятия не существует, и оно никогда не фигурировало в переговорах и документах между Арменией и Азербайджаном. Он обратил внимание на международное сообщество, на необходимость корректного и согласованного подхода к терминологии, которая касается двусторонних отношений, чтобы не подрывать доверие и стабильность в регионе. Премьер отметил, что использование таких терминов должно быть направлено на укрепление мира, который он сравнил с новорожденным ребенком, нуждающимся в постоянном уходе. Он призвал к мирному, легитимному и согласованному дискурсу в отношениях между странами, подчеркнув, что язык дипломатии должен способствовать развитию доверия, а не провоцировать напряженность. Особое внимание Пашинян уделил высказываниям Алиева о капитуляции Армении. «Не понимаю, зачем при наличии достигнутого совместными усилиями позитивного содержания звучат агрессивные подтексты, не связанные с реальностью. Разве мир не приносит радости и удовлетворения? Мне приносит», — заявил премьер. Он отметил, что подобные заявления не соответствуют реальной ситуации и могут подрывать доверие между сторонами, что особенно опасно в условиях недавно достигнутого мира. Премьер подчеркнул, что между Ереваном и Баку уже установлен мир, и Армения остается приверженной достигнутым договоренностям. Сконцентрируйтесь на скорейшем и точном воплощении в жизнь достигнутых договоренностей, для чего существенно применение легитимных нарративов, обратился он к азербайджанскому коллеге, призывая к конструктивному диалогу и конкретным действиям на основе достигнутых соглашений. Пашинян напомнил о ключевых соглашениях, заключенных 8 августа. Стороны согласовали четкий нарратив и содержание, и любое отклонение от него вызывает вопросы и недоумения. Применение другого нарратива, ставящего под сомнение приверженность достигнутым договоренностям, непонятно, подчеркнул он. Он обратил внимание, что провокационные высказывания, включая термин «Зангезурский коридор», воспринимаются в Армении как потенциальная угроза территориальной целостности, и это оказывает негативное влияние на атмосферу доверия. Премьер детально остановился на достигнутых результатах мирного процесса. Между Республикой Армения и Республикой Азербайджан установлен мир, который формально закреплен в договорах и на практике подтверждается совместной работой комиссии по делимитации. Совместно с президентом Алиевым было принято решение о выдвижении президента США Дональда Трампа на Нобелевскую премию мира, что, по словам Пашиняна, символизирует международное признание усилий обеих сторон по стабилизации региона. Особое внимание уделяется выяснению судьбы пропавших без вести лиц и вопросов граждан, оказавшихся в местах лишения свободы. Эта тема остается в центре ежедневной рабочей повестки правительства Армении и требует постоянного внимания международного сообщества. Мир достигнут, однако он требует постоянного и внимательного поддержания. Премьер сравнил мир с новорожденным ребенком, требующим заботы, подчеркивая, что даже небольшие отклонения от достигнутых договоренностей могут иметь негативные последствия. Пашинян также подробно обсудил развитие двусторонних институтов. Был ратифицирован регламент совместной деятельности комиссий по делимитации, имеющий высшую юридическую силу, что создает правовую основу для урегулирования территориальных вопросов. Армения и Азербайджан согласовали договор о мире и установлении межгосударственных отношений, который был предварительно подписан в США, и его реализация остается ключевым приоритетом для обеспечения долгосрочной стабильности в регионе. Важное место в речи премьер уделил вопросам экономического и инфраструктурного сотрудничества. Реализация проекта ТРИП на территории Армении будет иметь региональное и глобальное значение, обеспечивая совместное развитие транспортной, энергетической и логистической инфраструктуры. Пашинян отметил, что подобные проекты не только способствуют экономическому росту, но и укрепляют взаимное доверие между странами, создавая условия для долгосрочного мира и стабильности.
Премьер обратил внимание на расширение международных связей Армении. Установлены дипломатические отношения с Саудовской Аравией и Пакистаном, стратегическое партнерство с Китаем, а также политические и торгово-экономические отношения с Индией. Диалог с Ираном и Грузией становится все более заметным, что способствует стабильности и мирному развитию Южного Кавказа. А формат 3+3 остается платформой для поддержания традиционного диалога с Россией при активных двусторонних контактах, укрепляя региональное сотрудничество. Особое внимание Пашинян уделил перспективам сотрудничества с Турцией. Он подчеркнул, что в ближайшем будущем позитивный диалог должен привести к установлению дипломатических отношений и полному открытию межгосударственной границы. Также премьер заявил, что приведение Армении к стандартам ЕС обеспечит стране современное и передовое развитие независимо от официального членства, демонстрируя стратегическую направленность страны на интеграцию и модернизацию. Завершая выступление, Пашинян вновь подчеркнул мирную повестку Армении. Армения подтверждает свою приверженность мирной повестке. Да здравствует диалог, да здравствует дипломатия, да здравствует мир. Он призвал международное сообщество учитывать, что любые провокационные выражения, включая термин «Зангезурский коридор», не соответствуют достигнутым соглашениям и воспринимаются как территориальные претензии к суверенной стране. Таким образом, выступление Пашиняна объединяет жесткую позицию по поводу недопустимых нарративов с конструктивным взглядом на достигнутый мир и международное сотрудничество. Оно подчеркивает необходимость стабильности, уважения к суверенитету и соблюдения достигнутых договоренностей, а также демонстрирует активную внешнеполитическую позицию Армении на международной арене. На этом фоне в ряде российских СМИ появляется информация о возможной кампании МИД России по критике премьер-министра Армении Никола Пашиняна. Сообщается, что в ближайшее время могут быть опубликованы материалы, касающиеся переговоров в рамках ОБСЕ, где Пашиняну якобы предлагали варианты для предотвращения конфликта в Карабахе и сохранения территориальной целостности. По утверждениям некоторых источников, он якобы отказался от предложенных сценариев. Основной посыл предполагаемых публикаций будет строиться вокруг тезиса, что ответственность за войну в Карабахе якобы лежит на Пашиняне, а не на армянской стороне, и что международные структуры, включая ОБСЕ, делали все возможное для предотвращения конфликта. Аналитики отмечают, что публикация подобных материалов может совпадать по времени с заявлениями первого президента Армении Левона Тер-Петросяна. Он предложил Пашиняну и его правительству опубликовать все возможные переговорные документы по Карабаху и ОБСЕ, подчеркнув, что это могло бы сделать лишними любые дебаты Пашиняна с ним и с другими бывшими президентами, которые Пашинян предлагал ранее. Оставляйте свое мнение в комментариях под этим видео и не забудьте подписаться на наш канал, чтобы всегда быть в курсе самых свежих, значимых и актуальных новостей со всего мира и Южного Кавказа. Вас ждут важные аналитические обзоры, эксклюзивные материалы, которые помогут оставаться в центре событий и быть информированными каждый день. Оставайтесь с нами и не пропускайте самое важное –